На открытии турслета царила атмосфера веселья и радости. Участников приветствовали организаторы, которые в очередной раз напомнили о важности таких встреч. Программа включала различные конкурсы, задания и игры, адаптированные для людей с ограниченными возможностями здоровья. 4 детские команды в возрасте от 5 до 12 лет и 7 взрослых команд участвовали в 5 видах испытаний. Бег с препятствиями и перетягивание каната стали самыми яркими и запоминающимися моментами в спортивных состязаниях. Елена Ашуркова, специалист по работе с глухонемыми детьми Новосибирска, в этом году собрала команду из 10 ребят, которые приняли участие в турслете. Мы каждый год тут постоянно приезжаем, постоянно участвуем. Очень нравится. Что вам нравится? Природа, компания друзей, спорт, общение. Все вообще. Турслет стал настоящим праздником дружбы и единства, который объединил участников и дал возможность поделиться радостью и талантом.